зовут, я не снимаю такое? Рассказывай, что растет в нашем лесу. Коми лесы. Вон 24, пока его поснимают. Да, тут вообще нормально так, да? Да, тут бы дачу купить. Ни ветра нету, ничего. Ножичек, короче, надо. И вообще свистели бы мы. Перестели. Ножик. Длинное видео Вадим не делай. А зачем? Память.